Всем привет! Меня зовут Блажевич Дмитрий, я руководитель компании Ремдома 74 по ремонту квартиры, коттеджей под ключ. Сделали вот такую ванну, 97 серия. Поставили раковину над стиральной машинкой. За счет того, что у нее слив идет сзади, там под мыльницей. За счет этого мы ее максимально опустили, то есть она ниже, чем какие-то аналоги другие. Вот. Ванну поставили фигурную, за счет вот этой вот фигуры нам все-таки получилось сюда все воткнуть. Вот этот угол пустой, считай, получился. За счет того, что поставили туда вентиляцию принудительную, дополнительно выдолбили вентиляционное отверстие. Так как это последний этаж, здесь у нас кольцом идет горячая вода. Трубы поменяли здесь, полотёшку поставили новую. Горячую воду вывели с ванной комнаты. Не стали ее вести в туалет. Сюда поставили розетку для стиралки. Потолок панели пластиковый. Здесь у нас туалет. Туалет тоже в похожем стиле. Поставили водогрейку, водонагревательный бачок, вентиляцию поставили тоже принудительную. От этого короба нам, конечно, убежать не получилось, так как это идет отопление, труба отопления тут проходит, и кольцом пошла уже в комнату. Вот. Но двери в дальнейшем менять будут, поэтому ничего страшного. Этот косячок уйдет потом. Вот такой вот туалетик и ванная. Ладно, кому понравилось, ставьте палец вверх, подписывайтесь на канал, увидите еще много интересного. Все, всем пока.